Опять скрипит потертое седло. Срывает газ, и он пердит в него. О, черт, боже мой. Так, что еще ебаный? О боже, какие газы! О, их мне бы сразу. Так, давай там. Что-то опять не скрипит седло. Давай. Опять скрипит потертое седло. О, черт, мать. Его от пердуна же разорвало. Давай, Анжелика, давай. Анжелика!